Дуэль. Ты вызвал на дуэль своего фантома, созданного мною для себя в моей голове, и убил его. Осталась мебель и письменный стол, за которым он сидел и писал мне письма. Осталось окно, в которое он смотрел на мир моими глазами и из моих глаз. Как же я любила его. Или это он вызвал на дуэль тебя и убил, незаметно, из-под тишка, невзначай? Или же он убил в себе свою часть тебя и оставил для меня область неизведанного тебя живой? Ах, эта тонкая и непроходимая граница между мирами. А ты ничего и не заметил, никакой потери, ни того, что комната моей любви лишилась жильца, ни того, что часть тебя самого аннигилировала при встрече с твоим моим фантомом. Так и ходишь теперь, как зомби, которому снесло половину черепа, а он все равно идет такой, почти живой, и даже не заметил. Дуэль. Петручек, это про тебя.